Вчора так звана самоборона Криму затримала на Сімферопольському вокзалі сина народного депутата від фракції Удар Сергія Куніцина Олексія. Потім його відвезли у відділення ФСБ і згодом відпустили. Він був звільнений з посади постійно, ну, власне, про що я говорю? Сергій Куніцин, народний депутат від удару. Він у нас в студії. Там. Добрий вечір. Ви були звільнені з посади постійного представника президента в Криму згідно з указом виконувача обов'язків президента України, голови Верховної Ради Олександра Турчинова за неналежне виконання службових обов'язків. А раніше ви самі подали відставку через бездіяльність української влади в зв'язку з ситуацією в Криму. Це стане предметом нашої розмови трошечки згодом. А зараз про вашого сина. Для чого він поїхав в Крим і за що ж його затримали? Просто так? Ну він поїхав туди <кхм> по двом причинам. Він працює работает... Ему 22 года, он работает в Киеве, и он поехал туда на два дня для того, чтобы личные вещи забрать. И плюс у, у матери юбилей был вчера, поэтому приехал поздравить мам, маму, и у него были билеты. В три часа на киевский поезд он пришел на железнодорожный вокзал, у него там были личные вещи. Его узнала самооборона, подошли, задержали, отвезли его в бывшее помещение СБУ, а теперь ФСБ, и около шести часов допрашивали. Вот. Он позвонил мне и сказал о том, что его задержали, потом с ним пять часов не было связи, он написал сообщение о том, что я скоро выйду, но я, естественно, включился в этот процесс. Мы с ним переговорили, он После всего этого вышел такой потрясенный, видно, что стресс пережил, говорить ничего не хочет. Хотя он спортсмен, боксер, и как бы сказал только, что, ну, видно, на него это произвело неизгладимое впечатление, потому что, я так понимаю, что его там психологически прессовали и пытались выдать за то, что он шпион, приехал от отца. Понятно, что он никому не нужен, он, через него пытались достать меня. И, так сказать, я могу сказать, что единственное, я, слава богу, сейчас буквально перед эфиром с вами он уже пересек границу с материковой Украиной под Мелитополем. Поэтому я могу сказать одно, что то, что мне удалось узнать, что его там жестко прессинговали психологически. Он мне сказал, они полностью слушают эфир, полностью контролируют, знают всех твоих помощников, знают, меня отслеживали и все мое передвижение отслеживали по Крыму. Я, ну, я так понял, что с момента въезда на территорию автономии, и, э, то есть не случайно его задержали и, и пытались оказать на него давление, оскорбляли, э, ну, начиная от задержания и заканчивая там, допросами, которые были, изъяли все личные вещи. Значит, телефоны, все скачали информацию. Забрали комп... вашу сына телефон? Да, компьютер, забрали все документы, вещи и сказали, мы пришлем вам всю машину прошмонали, так сказать, его все изъяли, кроме, так сказать, телефона ничего не вернули. Сказали, по новой почте получишь в Киеве. Ну, то есть, было такое психологическое давление. Конечно же, это из-за меня все делалось, поэтому совершенно очевидно, что я просто думал, что, зная, как действуют эти люди, и что они делают с теми, кто у них побывал в плену, и э, они, мой сын дружит с, с сыном Анатолия Гриценко, они вместе были на автомайдане. Ему, кстати, об этом сказали при допросе, что ты активист автомайдана, мы об этом знаем, ну и так далее. Поэтому, э, ну такая была психологическая ситуация. Я, честно говоря, переживал, чтобы его не попытались там обменять на кого-то из сепаратистов, которые задержали на его востоке Украины. Такие да, предпосылки... Классная старинка, ваш сына ВКонтакте. Да. Добро не ценится, люди от него наглеют, там написано. Ну, это... Он, но это правда для него. Он... Его здесь уже вызывали на допросы, когда я был на Майдане, потому что он э, участвовал в освобождение Черновил э, с, с автомайдановцами. Причем я не знал о том, что он как бы... Я вам больше скажу. Когда я был в Крыму 10 дней э, и я проводил заседание правления крымских афганцев, где мы приняли решение встать между украинскими и российскими военными, он при, появился в офисе и сказал... Я говорю, что ты здесь делаешь? Ты моя слабая звена. Он сказал, батя, я с тобой. А он честно назван в честь моего друга лучшего, которого в Афганистане погиб. И он приехал меня, ну как бы поддержать. Поэтому я его э, с трудом оттуда вы выпроводил из Крыма. Но ну, сейчас опять поехал. Поэтому, ну, они такие сейчас, понимаете? Хотя гордиться за такие детей можно, что они такие есть. Ваша родина, насколько я разумею, на сейчас... Разорвано тут так, что кажете, что у дружины был день рождения, Ну, то она, она же мешает... его мама, и во-первых, у меня там мама, у меня там две сестры, у меня там племянницы. У сына там тоже жилье, он поехал, он здесь работает, он поехал просто, ну, как бы поздравить маму и э, забрать личные вещи. В результате получилось то, что получилось. Тобто є проблеми з пересуванням, так? То ну, з материкової безусловно. України в Крим і назад, але я знаю, що багато вони, людей… Вони взагалі вже візи ввели, ви бачите, тому для… Які візи? Ну, Росія вже ввела для іноземних громадян візи. Ми, ми так, для них ми, ми сьогодні іностранне государство для, э, в Криму, тому… Ну, Хіба а... візи введені? в Росія, щось перше чує. Ну, вчора було ж заявлення, що Росія вводить візи для іноземних громадян. Ми для них теж іностранці, я так розумію. Поэтому, э... Скажем так, что, конечно, есть проблемы, проблемы на границе с Херсонской областью административной и проблемы и с имуществом, и с собственностью, и с... уже там первые результаты есть, люди надеялись, что они сейчас получат пенсии и пособия равные российским, а им выплатили по курсу 3,8 пенсии, равнозначные тем, что они получали, очереди в банкоматы, все люди скупают, причем не только продукты, но и даже там э, бытовую технику, мебель. Потому что боятся, что гривна перестанет ходить. Поэтому с каждым днем покращение в Крыму все лучше. Ну, Вы имеете в виду, что Россия вводит визовый режим в Крыму? Да. Ну, для, для, да. для иноземцев но для, не для Украины пока, что, насколько ну, я понимаю. Да, посмотрим. Я уже ничему и никому не верю в этой ситуации. Ну, я взагалі так. Да. Я, я ж казав, mm. що з подивом читаєш повідомлення Міністерства mm. закордонних справ Російської Федерації, які пишуть абсолютно неадекватні з погляду нормальної людини речі. Тобто мало мало зрозуміло. Ну а задержати сина політика сьогодні, так да, би. Ну ви ж оголошені ну, тому в то коли прем'єр-міністр Росії Медведєв правительством там… делать такие шаги. Хотя для меня было показательно другое. Любой из президентов Украины, которые были, они всегда, приезжая в Крым, рядом с собой садили крымскую власть. То есть председатель Верховной Рады Крыма, премьер-министр и представитель президента. Если... Я вчера обратил внимание на то, что крымские руководители сидели на приставных стульях. Есть, я, вчера, я вчера картинку не видел, я ехал да. из Одессы, ну, да, да, и да. только по радио... Но показательно я, было, что по они радио, уже, что, они что, уже там цели. сидели сбоку на приставных стульях, даже не, не, не в зале, где сидит обычное правительство. Это тоже... А потом, смотрите, полпред назначен в Крым, представитель Путина. Вчера заявлено Медведевым о том, что создано Министерство по делам Крыма. То есть это второй начальник над Крымом. Они уже на приставных стульях. То есть э, это говорит о чем? О том, что ребята свою задачу выполнили, ребята, по большому счету не нужны. Это было заразумело одразу, в принципе. Ну, кому? Нам это с вами это... заразумело, <связывая> но не им. <связывая> а я, меня, меня другое, понимаете, поражает. Я три недели говорю о том, что Украина э, должна ввести должность вице-премьер-министра, Кабинета министров по проблемам Крыма и Севастополь, и меня не слышат. И я говорил, говорил о том, вернувшись из Крыма, что нужно подписать указ о создании свободной экономической зоны в Крыму и Севастополе. И Путин с Медведевым заявили несколько дней назад о том, что в Крыму будет особая экономическая зона. Они делают министерство. А мы, говоря о том, что у нас оккупированная территория, это наша территория, не создаем структуру власти, которая бы отвечала. А у нас там сотни тысяч граждан Украины, у нас там корабли, военное имущество и проблемы начиная от собственности, заканчивая тем, как защищать своих граждан, как платить им пенсии, и пособия, как оттуда вывозить семьи военных, заканчивая тем, как организовывать им 25 мая участие в выборах президента Украины. И у нас нет структуры, которая бы этим занималась. Смотрите, там возникает вопросы. Давайте по вашему сыну мы завершим спочатку. То есть он там пробыл в ФСБ, которое там утворено на базе СБУ. Звучить. Так. Це рук на базі ФСБ. Причому, наскільки я зрозумів, його допрашивали сотрудники, которые ще пару тижнів тому були сотрудниками СБУ. А предмет я не можу зрозуміти. Це просто. Психологический тиск про Киева вспомнили? Или ваш сын, Но, как, как я понял, российский, помните, что... написано, гайдаром было, там, про Мальчиша и бальчиша, знает какую военную тайну? Да, да, похоже на то. То есть его пытались психологически прессинговать о том, что он шпион, которого папа послал в Крым для того, чтобы какую-то секретную, секретную, секретную информацию оттуда вывести. И, и я так понял, что они пытались у него выведать, а может, папа где-то тоже бродит по Крыму? Бродит. Да, бродит, как шпион украинский. Не, ну вы же туда заехать не можете, правильно? Я не могу. Не, ну они не же видите, двойные стандарты. Они взяли список и опубликовали угу. Но Джамилева, мустафу, лидера крымских татар, Нардепа, который проголосовал за распуск парламента, не включили, потому что боятся реакции крымских татар, да? Приедет 10 тысяч в аэропорт или на железнодорожный вокзал. И что они с этим счастьем будут делать? То есть, одних э э э э э э э нас внесли там 300 человек, а Мустафу сначала внесли, потом убрали, видимо, побоялись. Uh -huh. Так что у них там тоже свое кино. Ну а как быть семьям, которые оказались сейчас рассоединены, на самом деле? Я просто уже не первый человек, э с которым беседуем по Крыму, это там говорят родственники, да? Э ну это в первую очередь, когда мы говорим про Крым, то я всегда думаю не про политику и о том, не о а об, об оккупации, я всегда думаю об обычных человеческих судьбах, которые вот у нас просто перед глазами там оказываются семьи раз... Ну, теперь речь идет о воссоединении возможности воссоединения семей, которые оказались по разную сторону вот этого вот перешейка. Ну, самое главное, знаете, самое главное, это трещина, которая сегодня вбита между людьми. Вы правильно говорите. Люди, я всегда говорю, люди, вы патроны. Крымчане, вы патроны. Отстреляли и выбросили гильзы. Знаете, вот такое сравнение. Потому что... Э Всегда в Крыму считались агрессивного поведениями люди, скажем, крымские татары. А они вот на, все, на этапе этой борьбы были как раз таки миротворцами, выступали с маршами мира, занимали проукраинскую позицию. А тут э, между славянами вбили глин. Никто никогда у славян не спрашивал, ты откуда родом. А сегодня говорят, слышишь, ты бандера, потому что ты с Иванофранковской франковской родом. Он говорит, подождите, я 30 лет живу в Крыму, нет, и Бандера уезжает сюда. Такую трещину забили вот эти все события между русскими и украинцами, что вы себе не представляете, чем это еще окнется. То есть раньше этого никогда просто не было, и этого представить было невозможно. А сегодня это есть. И поэтому действительно, я почему и говорю о том, что Украина должна создать... Э структуру статусную и я говорю о том, что должен быть это вице-премьер-министр, который должен заниматься только проблемами Крыма и Севастополя, пусть у него будет министерство по делам там национальности, миграции, крымского татарина может быть нужно туда было назначить там Чубарова того же или Ильясова, потому что они себя проявили с лучшей стороны. Почему мы опаздываем? Почему Россия делает то, что должны были бы делать мы? Они защищают своих граждан и тех граждан, которые еще вчера были нашими, а мы не защищаем. Для меня это вообще непонятно. Ну, по поводу крымских татар вы говорите, я так и не понял, на самом деле, я тоже вчера следил за, за событиями и Курлтай? там Курлтай. Да, да, Курултай без Джамелева, на самом деле. Какое-то странное решение, я так читал потом. Что Курлтай, к, такое ощущение, что там есть часть, которая готова на коллаборацию с, с оккупантами, то есть на сотрудничество, на дележ должностей в каких-то. Не знаю, во власти крымской, хотя Кремль вряд ли должен быть заинтересован. Но вы должны понять одну ситуацию. Русскому есть куда уехать в Россию, украинцу до материковую Украину. Татарам ехать некуда. 300 тысяч. Татары, не татары сражались до последнего. Но когда они видят беззубую позицию украинского руководства, а она, по сути, такая и есть, да, они задают себе вопрос: а что нам с этим всем делать? Мы, ребята, сражались за Украину, да. И они провели Курултай. И они на Курултае сказали, вы смотрите, да, Россия им предложила то, чего никогда не предлагала Украина. Мы вам третий язык государственный в Крыму, татарский, мы вам 20% органов власти, мы вам 220 миллионов долларов на обустройство. Они держались, но они поступили по-восточному на Курултае. Они сказали, э ну, нам надо строить говорит, отношения каким-то образом с действующей там властью, плохая она или хорошая. Но они сказали, 33% нам в органах власти, во все вертикали. Никогда Крым и Россия, на мой взгляд, не пойдет на 33%, они получат ответную отрицательную реакцию со стороны тех, кто стал гражданами России в Крыму. Поэтому татары, по сути дела, выдвинули неприемлемые, ну, невыполнимые условия, они таким образом себя где-то обезопасили, потому что им нужно каким-то образом выходить из этой ситуации. Если бы они видели, что э, органы власти в Киеве не по хвосту бьют ситуации, да, а действуют в опережении России. Мы должны были раньше создать вице-премьера, министерство, мы должны были раньше принять законы э, о, о, о статусе коренного народа и так далее. Вы же народные депутаты вы можете инициировать. А я, вы понимаете, почему я подал в отставку? Потому что я это все предлагал делать, но меня никто не услышал. Кому вы предлагали? Я предлагал это делать Турчинову, я предлагал это делать силовикам. Я приехал из Крыма и сразу же э, предложил, я сказал, что нужно послать сигналы в Крым. Нужно э, отдать Крыму э, через закон о разграничении полномочий 1992 -го года вернуться и отдать Крыму все налоги, экономические все полномочия, отдать гуманитарную и культурную сферу. Нужно за основу, за основу принять закон о языках для Крыма. Нужно за основу принять и подписать указ о создании свободной экономической зоны в Севастополе и в Крыму. И у меня целый институт на это работал. И мы готовы его внести. То есть нужно было продемонстрировать Крыму и России о том, что Украина готова отдать Крыму широчайшие полномочия при условии, что это территория Украины. Мені сказали, що да, це інтересно, але нічого не зрозуміло. Є остання заява Мустафи Джимильова. Вона звучить так: ми відкриємо вогонь, якщо Росія піде на материк. Це він сказав у інтерв'ю CNN Крістіану Амманпуру, передає прес-служба меджлісу кримсько-татарського народу. Найбільше занепокоєння в нас викликає можливість збройного конфлікту і великого кровопролиття в Криму, заявив Джемільов. За його словами, українські військові будуть воювати у випадку, якщо російські військові просунуться в глиб України, незважаючи на нерівність сил. Ну, Діло в тому, що він по своїй суті більш э, жорсткий руководитель. Знаєте, він 15 років сидів в тюрмі і не став при цьому зеком. Я знімаю перед ним шляпу. Потому что, как говорил один мой знакомый, после пяти лет пребывания в тюрьме уже ты не человек. А Мустафа, будучи в советское время политическим и имея пять ходок, не стал зэком по своей сути. И он, конечно, в этом смысле более жесткий человек, но, видите, у него случилось несчастье, когда его сын застрелил человека, и его на этом власть стала шантажировать. Я, насколько понимаю, насколько я обладаю информацией, Джамилеву сказали, мы готовы там как-то по твоему сыну выруливать, но ты должен быть лояльным. И он на это не согласился, и поэтому остался почетным председателем Меджлиса и передал дела Чубарову. Но объективно надо сказать, что у Джамилева, конечно, гораздо более весомый авторитет в Крымско-Татарском национальном движении, чем у Рифата. Рифат, безусловно, тоже там умен и так далее. Но Мустафа это знамя, понимаете, знамя. Поэтому, э, если бы он руководил э, Меджлисом, если бы он, э, видите, он вчера на Совбезе, он жестко выступал. То есть он все-таки проукраинский, жестко проукраинский э, политик. И э, его вот этой силы, духа, э, на, наверное, на Курултае не хватало. Ну, он же вернется. Рано или он, он вернется, но самое главное, чтобы там не приняли решений, которые потом будет сложно от, отвертеть назад. Ну, посмотрите, возникает еще очень много вопросов по Крыму. Это в первую очередь по гражданству. Да? Вот то, что предлагает Россия, отказываться от украинского гражданства, входить в российское гражданство, люди на самом деле мечутся, они не понимают, что им делать. Это связано, а далее, далее возникают вопросы с оформлением недвижимости, то есть это вопросы собственности. Вот я почему говорю о человеческих судьях, потому что это, да, это имущество людей. Если он не принимает российское гражданство да, в Крыму, у него под угрозой и да, собственно оформление собственности, нет. и всего остального, он получает какой-то непонятный статус живущих в Крыму. Ну, так в этом-то вся и проблема. Почему я и говорю, что э, кто-то э, высокого уровня чиновник, почему я говорю а ведь даже не о министре, а о вице-премьер-министре, должен быть человек с полномочиями. Я же предлагал в Херсонской области сделать администрацию, там тоже представительство президента или крымскую администрацию. Э, для того, чтобы вот, на приграничных территориях можно было оттуда беженцы идут, правильно? Там войска наши стоят. Там надо было бы решать. Не в Киеве, а там решать. Но, к сожалению, этого не сделал. Вот для меня это загадка. Почему мы так себя ведем? Кто-то статусный должен заниматься проблемой Крыма и Украины и ой, Севастополя, тем более, что все, включая Юлю Тимошенко, которая сегодня олицетворяет действующую власть, заявляет о том, что мы Крым вернем. Ну и, и Порошенко тоже самое. Ну, и Порошенко тоже самое. Но Порошенко об этом говорит более сдержанно, не потому что я в ударе. Он просто говорит об о том, что мы Крым вернем при условии, что мы сделаем жизнь на материковой Украине на порядок выше для того, чтобы у нас появились основания провести другой референдум. Вот. Доктор, по российским законам такой референдум невозможен. Слушайте, по, по украинским законам он тоже был невозможен, а провели и отобрали. Поэтому. Ну, так он проходил вне правового поля. Это надо понимать. Ну, слушайте, если мы будем занимать жесткую позицию о том, что это наша территория, ни при каких обстоятельствах не, не отступать, нынешняя э, власть в России, она тоже не вечна. Да, придется набраться терпения. Но если Ой, мы... они, они, они же вчера, на ну, Медведев говорил, вот мы обещали вот такую вот финансовую помощь, и здесь мы не должны, ну, не, не, не сдержать слова. Вот ключевой месседж был, это то, что Россия вцепилась, вот как бульдог, да, зубами в этот Крым. И мы... Нет, мы вот обещали, мы сделаем. Ну, а это, во да, во это вопрос принести. репутации Путина, Медведева, это вопрос их репутации. А мы никак не можем понять. Мы только кричим и декларируем. Мы Крым наш, мы его не отдадим. А ничего для этого не делаем. В этом наша беда. Что мы ничего не делаем. Я же говорю, они делают последние шаги. Они, вы смотрите, они моментально приняли, там, 10 раз собрали Думу, 10 раз Совет Федерации, Медведев со всем правительством полетел в Крым, приняли решение, что нам сложно было в Херсонской области выездное заседание Кабмина или на, на Юго-Востоке провести, да, где вот э, э, целых 9 областей Украины вообще под угрозой, да. Почему не сделать -за выездной ну, сказать под угрозой, я же говорю, был в Одессе, и там ощущение совершенно, то есть такого понятия, как юго-восток, уже нет. Вот им Но спекулируют политики, да, и там говорят в Москве очень много про юго-восток и федерализацию. Вот а поедете а, по а в Луганск, в Харьков, Одесса другой город. И Харьков по-другому абсолютно в Да. Приедет. Но слава богу, что за это время какие-то выводы сделали, да, из, из крымской ситуации. Слава Богу, что границы как-то перекрыли, что там задержали там отдельных э, вождей, понимаете. Но там ситуация все равно пограничная. Потому что территория слишком близкая, Одесса далеко, она не так близко. И это особый город по своему духу, понимаете? Но Ведь, я не могу не согласиться, конечно. Да, да. Да. Поэтому. Мы, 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 опаздываем. В такой ситуации нужно опережать события, а мы даже а мы бьем по хвостам, понимаете? Вот в этом беда все. А как все-таки по-вашему, как политику, ну вы же можете все-таки инициировать законы, я говорю, в Верховной Раде, как народный депутат, и у вас есть поддержка фракции, на самом деле, которая хоть и отказалась идти во власть, вот прямо вот исполнительную, да, и, но вас же могут поддержать ваши коллеги, народные депутаты. Какой закон? Как решать вопросы собственности людей, от которых будут загонять в российское гражданство, ну, а Украина не предполагает двойного гражданства, но ну, и контроля такого не может быть. Ну, для есть этого, я для не этого... могу понять, как, как удержать людей, да, которые не хотят идти в российское гражданство. Для этого, знаете, все равно, что бы ни принимал парламент, исполняет исполнительная власть, правительство. Для этого я вам говорю, что ключевая позиция нужен человек высокого статуса уровня вице-премьера, который будет исполнять. Что бы ни приняла Верховная Рада, кто-то должен это исполнить. А некому сегодня исполнять, понимаете? Потому что э, административной структуры э, не созданы ни в Киеве, ни на территории сопредельной с Крымом, да, в Херсоне. Что бы вы не принимали, должен человек быть высокого уровня э, полномочий, который бы ежедневно занимался проблемам этой оккупированной территории. Знал от и до, что там происходит, и имущественные вопросы, вопросы гражданства и так далее. До тех пор, пока мы не создадим эту структуру, все наши решения будут... Ну, мы приняли закон о статусе крымско-татарского народа. А как он исполняется? А никак. Это сотрясание воздуха. Некому исполнить его, понимаете? Последние новости из Крыма есть. Российская Федерация укрепит оборону Республики Крым новыми машинами. Десять новеньких российских танков Т-72 пригнали на территорию воинской части в Перевальном Симферопольского района. Напоминаем, что украинскую бронетехнику вывозят с полуострова, и об этом сообщал господин Сенченко. Это зам главы администрации президента на сегодняшний день. Тоже mm. депутат. От батьківщины был, который избран от, от Крыма. Собственно, вот такая есть информация. Последний вам. Вы должны убегать, да. Вы можете об этом открыто говорить. Тут вы так... На 112 канал. Зачем? Ну, так, так, так договорились. Я никому не отказываюсь, знаете, в этом смысле. Хорошо. Последний вопрос. Это ваша реакция по поводу снятия Кличка с себя как кандидата в президенты. Считаю, что он поступил правильно. Понимаете, дело в том, что Кличков всего 42 года. И, конечно же, мы бы хотели, чтобы он пошел в президенты. Но давайте быть реалистами. На Майдане у него был самый высокий рейтинг. А после Майдана в силу разных обстоятельств сложилось так, что произошли определенные события, определенные перетоки электоральных предпочтений, и вся со социология говорит о том, что сегодня самый рейтинговый кандидат Порошенко. Но ну, пошел бы Виталий Кличко в президенты, но ну, занял бы он там почетное второе место, а может даже и третье. И что? А, Альянс Порошенко дает возможность одному стать президентом, другому мэра. Соответствующие, соответственно, команды объединяются, получая два таких поста, осенью предосрочных парламентских выборов есть серьезные шансы на то, чтобы сформировать коалицию и сформировать свое правительство. А у Кличко возраст для политики совсем молодой. Будет он еще президентом страны. Слушайте, а, а если бы он этого не сделал, я думаю, что он мог бы ничего не выиграть, по большому счету. Поэтому я могу сказать, что я одобряю, Это как опытный политик, одобряю такой шаг. Думаю, что он... И вообще, знаете, ценность политика в том, чтобы многие себя переоценивают. Я не понимаю людей, которые... Там 30 человек выдавались президенты Украины, которые считают, что... Вот я, вот я бы никогда не сделал таких шагов, если бы я не понимал, что у меня есть шанс победить. Не знаю, может, я человек другой, Просто я участвовал в 20 выборах и все выигрывал в своей жизни. А, я, я, например, не могу участвовать в том, в чем у меня нет, знаете, верить в победу наполовину победить. А когда люди идут просто для того, чтобы то ли они себя переоценивают, то ли это какой-то, знаете, там ход пиар. Но мало найдется тех, кто может поступить так, как поступил Кличко. Знаете, он понизил свои амбиции. Но вот когда вы об этом знали? Но мы узнали об этом за час до съезда. За час только. То есть но, я, но я вам признаюсь, что я, я же не вчерашний в политике. Я за неделю до этого предполагал по разным косвенным признакам о том, что такой альянс возможен. Предполагал. Ну, мои предположения. Ты а пытали поставить перед фактом партию или все-таки... Нет, почему? У нас на самом советуемся. деле нет. На самом деле у него авторитет непререкаемый, Поэтому... Как бы, Может быть, кому-то не понравилось, может, кто-то был удивлен. Но голосование 537 за, за два воздержалось, оно говорит само за себя. Поэтому э, восприняли. Не смею вас больше задерживать. Сергей Куницы, народный депутат. Ударов был в нашей студии. Я думаю, что не встанет. В останним да. часом уже очень часто у нас да. заявляете. Дякую вам за участие в программе.